с одной деревни в другую. Тяжеловато ему. Ладно, удачи всем. Сегодня дождик у нас идет. В общем, вот такие дела. В общем, скорость на нем груженный 18 километров я зафиксировал. Вот. Так что груженный его по инерции прет, короче, вперед. В общем, скоро приеду. Так что вот так. Так, в общем, народ. Осталось мне чуть-чуть. Оно видно. Еще не пасмурно. В качестве видео, извините, такое бибе. Попробую потереть. Ну, лучше не стало. В общем, вот. Положим мы со своим Росиком. Уже, считай, приехали. Вот. По поводу колес сразу скажу. Стоят стандартные колеса 6х12. Короче, в общем, 18 километров. Вот, по-честному, я с него выдал сейчас. Проверил. Да, можно поставить 6,5 на 12, чуть-чуть шустрее будет. В принципе, можно ехать. Вот. В общем, груженненькие мы. Так что такие дела. Ладно. Поеду я, народ, дальше. Вот. Короче, за час с копейками я доехал. Вот. Вот такие дела. Короче, вот подъезжает к своей деревне, народ. Или осталось. Край деревни, вернее. Так что вот так. Деревня и там центр дальше. А это окраина. Можно сказать, вымерла. Вот бывший дом родственников. Правда, дом этот уже продали, туда понятно, когда что-то происходит с этим домом. Вот. Тут рядышком другой дом стоял, тоже ранний. А вон там на горушечке, вон горушечка, там все наши предки, короче. Там дом раньше стоял. Вот.
Короче, народ, я прибыл. В общем, то, что масло с этих стволов переключения выдавило, но это ерунда, я считаю. Вот. В общем, без проблем. Такие дела. Короче, я приехал. Вот наш дом. Так что все, давайте. Всем удачи, всем пока-пока. Подписывайтесь.